Спільнота Типовий Чернігів продовжує вас знайомити із непересічними, як на мене, особистостями нашого славного міста. Олександр Філковський сьогодні поруч зі мною. Олександр, мої вітання. І насправді всі питання, які сьогодні будуть лунати, вони достатньо такі філософські. Вони, можливо, надзвичайно загальні. Але це все про нашу країну, про наше місто і про те, з чим ми стикаємося у процесі життя. Тож будемо розпочинати. Зрада і перемога. Ці слова достатньо часто зараз можна зустріти у Фейсбуці. Або чорне, або біле. Тобто люди не бачать у більшій мірі позитиву. Всі зациклені на тому, що всюди зрада. Чому так відбувається? Я би починав з чого? Я б починав з того, що не всі, то тобто всі це дуже крайність, Це номіналізація, це максимальне общення. Максимально. Я бы говорил о том, что есть некоторое количество людей да, и то, что мы видим, нам кажется, что их много. Или большинство, да, которые упадают в крайности, которые кричат, что либо ребята, все хорошо. Но ну, времена тяжелые, действительно, мы замечаем больше крайностей. Тут вопрос, как нам это? То есть нам это нравится, нам это не нравится? Или что, что мы от этого хотим? Мы хотим попытаться понять, почему так происходит? Ну, от в твоєму розумінні, як громадянина України безпосередньо, зрада вона в чому проявляється? Люди відчувають зраду, бо їхнє фінансове становище економі... економічно погіршилося, винятково через це. Я думаю, що починається з цього. Тобто, гроші все ж таки важливіші. Я би не говорив, ну можна говорити деньги, можна говорити теплий унітаз, наприклад. І я думаю, що ігнорувати це ну, було б бы неправильно. Все-таки мы мыслим какими-то собственными категориями, мы переживаем какие-то собственные состояния. И наблюдая, например, больных, так, мы можем говорить о том, что вокруг все хорошо, а если человек находится в каком-то своем собственном состоянии, болезненном, так, он этого не видит. Он будет говорить о том, что все плохо. Поэтому я бы исходил из этого. Можно идти от себя. Я думаю, что те, кто пишут, они идут от себя. То есть они описывают какие-то собственные переживания. Є хто та хто ідентифіцірується з цим літо ой, у мене так. І теж приєднується, і оказується, що їх достатньо велике кількість. Від зрад до перемог, ну зараз остання перемога, про яку, напевно, і ти бачиш у соцмережах на телебаченні, всюди це повернення Савченко, про яке всі достатньо активно говорять, так? Угу. А, зрештою, наскільки ти сам взагалі за політичним життям слідкуєш? К жаль, абсолютно не сліджу. К жаль, Троє дітей. Постоянная занятость рабочая, поэтому физически. У меня дома нет телевизора. То есть даже если бы и хотел, не смотрел. Иногда просматриваю Facebook. Ну, еще есть про Савченко. Чув. Что-то, что-то, ну, конечно же. Слышно. Что там поделилось на то, что оно там адекватно, неадекватно. Нет, вот об этом, к сожалению. То есть я как-то одним глазом отслеживал происходящее там в тюрьме, там следствие, причем так, ну буквально в смысле не мало. Бажання вкрасти у нас, звідки ну берется, почему нам чего-то недостаточно и часто лізимо в кишеню? Ну по собственной при природе дефицитарно, а поэтому изначально это нормально. Но то, что касается нормы некоторые социальные, ну это наши нормы. И это тянется, это тянется уже достаточно давно. И я думаю, что нужно создавать сами ценности с одной стороны, и с другой стороны нужно создавать систему, которая просто не будет позволять это делать. То есть учитывать человеческую слабость. Почему? Потому что периодически я общаюсь с народом, да, и вот когда начинают возмущаться, да, спрашиваешь, а чему вы возмущаетесь? А давайте подумаем, вот просто представим, да, как вы будете себя вести, там, когда вы попадете в какую-то определенную ситуацию. Вам нужен загранпаспорт, у вас есть знакомый, вы не будете пользоваться. Нет, так это же загранпаспорт. И все, и мы тут же перестаем отслеживать реальность. Так? Ну, в буквальном смысле. Да, если вас там остановят там, гаишник или сейчас полиция, у вас есть возможность. Да? Там кто-то знакомый, еще что-то. Не, ну так, так я же там ничего такого не совершу. Да, и я сразу же нивелирую там собственные поступки. То есть я думаю, что нужно идти отсюда. А, соответственно, надо учитывать слабость человеческой натуры, да? каждого из нас причем. Так. І создавать определённую систему, которая просто физически не будет позволять это делать, и её постоянно усовершенствовать. То есть с каждым новым правонарушением рассматривать, почему оно было возможно и совершенствовать саму систему для начала. Це, можливо, трохи фантазії, да, але а, часто в інтернеті зустрінеш, що треба їх розстрілювати, що ніфіга то закон не працює. от как бы там расстреливали, чи как в каких-то там э, диких краинах отрубали пальцы и так далее, то подобное, этого бы не было. Ты сам, как вважаєш, це є метод борьбы с коррупцией? Конечно, это есть метод борьбы с коррупцией. Но он, будет, но он, не будет, работать. Почему? Потому что, ну, давайте тогда начнем с того, что если в Китае расстреливают постоянно, так, то это о чем-то говорит. Если где-то там, скажем, в Азии отрубуют там, э, пальцы, конечности и так далее, значит, это происходит, значит, это не останавливается. Лучше границы внутри себя. С одной стороны, система, так не позволяющая воровать. С другой стороны, буквально в буквальном смысле формирование определенных ценностей. Когда я сам себе просто физически не позволяю ну, брать чужое. Коррупция – это как Генетичну закладацію, ну мається на увазі, передається від покоління до покоління? Чи це якийсь міф? Це передається від покоління до покоління, але це не генетика. Це, це соціально обусловлені норми, цінності. Тобто, грубо кажучи, якщо батько був корупціонером, то яка врахітність того, що син чи донька будуть корупціонерами? Точно така ж, як якщо батько не був корупціонером. Система раз, соціальне окруження два. Ми дуже підвижені соціальним нормам. хотим мы того или не хотим, и все зависит от того, в какой группе мы находимся. Почему? Потому что группа в первую очередь выполняет ну такую базовую функцию, но ну, как некоторого дна, так? то есть группа обеспечивает нам определенную безопасность, определенную необходимость почувствовать себя там принадлежным. И если нормы в группе будут таковы, что будут вынуждать меня там становиться таким же, дальше варианты, развитие развития вариантов событий два. Я либо просто буду вытесняться группой, так я не принимаю групповые ценности, я буду вынужден ее покинуть, искать другие группы. Либо я, я просто прогнусь под эту группу. А люди не любят быть изгоями? В большинстве. Я бы не говорил о том, что не любят. Вот это как раз заложено в нас физически. Почему? Мы же сами физически не выживаем. Мы не можем шить себе одежду, добывать еду, сами себя образовывать, сами себя лечить. И мы просто ну, мы приговорены быть в группе, быть в общении. Ти говориш про цінності, які треба розробити. А які цінності сьогодні для України? Ти сам бачиш, на чому вони мають базуватися? Ну, питання насправді достатньо масштабне, але зрештою, я думаю, що нужно відталкуватися від ніякого здравого смислу. Ну, скажімо, починається ніколи благосостояння з ощущения безпеки, з відчуття принадлежності. То тобто йти от этого. То есть, если, если мы повысим ощущение безопасности личной, ну, скажем, начинаем там, с ребенка, так, дальше идем к родителям, дальше идем, там, ну, скажем, к необходимости зарабатывать на хлеб насущный. У нас же этого сейчас, к сожалению, у нас и не было, и сейчас до сих пор нет. У нас идеологии очень много, промывают мозги со всех сторон, но вот как раз этого ощущения нет. Ты в Украине чувствуешь, что это так само ей идеология и пропаганда? Конечно. Чему это проявляется? А вот, например, все эти разговоры о победах, это же есть часть пропаганды. Когда мы радуемся тому, что, например, Джамала победила на Евровидении, это и есть часть пропаганды. Ну, саженов пакицая, счастье для богатых, ну, радость, ну, радостная новина. Ну, это и есть часть пропаганды. Да Когда... То, что на этом так само играют. Конечно. Конечно. Ты хочешь сказать, что нам манипулируют? Всегда, Завжди. Конечно. Ну добре, які ти маніпуляції от зараз можливо помічаєш. Е, враховуючи те, що ти там не відслідковуєш особливо новини, можливо, це будуть застарілі маніпуляції. Посмотрите на білборди, то зараз починаються вибори. І що на, там написано? На люби ну, кандидат там, ну, наприклад, пише, що він в опозиції власти. Або пише, що он как раз тот, тот чоловік, он как раз месія. Да, евреи ждут мессии несколько тысяч лет, да, он вот-вот уже здесь появился, соответственно, выбирайте меня и будет вам счастье. Все что угодно. Любые новости на уровне страны являются пропагандой, которые в прямую, например, не повышают благосостояние каждого конкретного гражданина. Хотел я про выборы поговорить и Фиолковский про них сам. А, скажи, пожалуйста, почему Люды до сих пор готовы продаваться. Якция про мухты. Это да точно так же. Ну, точно так же. Но с одной стороны система ценностей раз, с другой стороны система не позволяющая там, допускать подкуп два, с третьей стороны повышение личного благосостояния каждого. Я думаю, что если найдется хотя бы кто-то кто, например, начнет работать не перед выборами, а сразу после их окончания. Ну, например, сделать какой-то там кусок дороги, еще чего-то. Будет персонально общаться там, со своими избирателями и персонально там, понимать или пытаться понять, там, какие есть сложности. На собственном уровне не надо помогать всем, не надо помогать во всем. Но там, где есть мои обязанности, их доносить, их выполнять и, и информировать о том, что вот-вот-вот-вот-вот. А чему э... Відбулася певна трансформація. Раніше це були продуктові набори, гречка, олія, так. ще щось. А тепер просто в тупу нагло цинічно гроші. А чим одного від другого відлічається? Ну, э, в принципе, ничего. ну, ничем. Ну, кому-то нужна гречка, кому-то нужно подсолнечное масло. Я сообщаю, что, ребятки, кому нужна гречка, купит гречку. Кому, наоборот, на всю эту сумму нужно подсолнечное масло, пойдете купите подсолнечное масло. То есть не заморачивайтесь. Да, да Я не заморачиваю сам, и, ну, а еще и мало того, делаю удобнее вам. Тобто, это еще делает кандидата больше класснейшим. Да, да, да. Ну, при той деформированной системе ценностей, которая у нас есть, да. Когда все это исчезнет? Не знаю. Питку. Если честно. Я, честно говоря, я этим не морочусь. Я вот как раз для себя выбрал свой кусок работы, и я им занимаюсь. Несмотря на зрады, несмотря, как ни странно звучит, на перемоги, я считаю, что из меня плохой политик. я, я делаю свой кусок. То есть я постоянно читаю. Почему? Потому что ну, такая профессия, она, она, обязывает. Я работаю как психолог, я работаю еще в онкологии. Тяжелые больные постоянно требуют, чтобы ты находился в форме. В форме интеллектуальной, моральной. И для этого постоянно приходится сидеть в литературе. Сколько роки в практике в тебе? 14. 14. 14? Да. А если брать э, за десятилетия, вот с какими проблемами приходили раньше до тебе, 10 лет тому и сейчас? Проблемы изменились? По сути, нет. Можно вспомнить экклюзиаста. Да. Что было, то есть, и что есть, то будет, и нет ничего нового на земле. Но рост сократ, что за проблема? С чем проходит? Я работаю с большим веером. Если брать больницу, то я работаю там с онкобольными, я работаю с их близкими с их родственниками, плюс периодически медперсонал врачи. Плюс я продолжаю еще, можно сказать, по старой памяти я начинал в психиатрии, работаю с психиатрическими больными с их родственниками. Это то, что касается патологии. Я работаю с детками, затем это уже школьники, бывают сложности там с обучением и так далее. Затем это подростки, но ну, там, там сложностей хватает всегда у родителей. Взрослые люди, ну, некоторые стандартные набор личные сложности, сложности в отношениях, сложности на работе где-то. Плюс занимаюсь, обучаю коммерческий персонал, работаю с родителями потерявших детей. Это периодически изнасилования, это девочки, которые попали в данную ситуацию. Это ситуация самоубийств, либо если суицидент остался жив, слава богу. Ты заговорил э, про лекарев, и я в этом месте трохи здивувався лекарям потребен психолог? Если брать медицину как профессию, так, конечно, там есть перегрузки. Начиная, скажем, от социальных перегрузок, когда мы с одной стороны говорим, что в медицине все плохо, все плохие, не дашь денег, никто лечить не будет, а дашь денег, все равно будут лечить плохо, и только и смотрят, чтобы, ну вот, видишь, да у тебя, я допускаю так, такую мысль, что тоже есть некоторые из этих представлений. Так? Ну, так оно и а, Даже если и будут лечить, то, скорее всего, назначить что-то, за что им там фармацевты еще будут там платить какие-то откаты и так далее, и так далее, и так далее. Начиная с этой ситуации, в которой они находятся, и заканчиваю просто физически банальными перегрузками. Так, то есть когда, например, по нормам, я не знаю, там поменялись они сейчас или нет, я все-таки не доктор, несмотря на то, что 14 лет в медицине. Э -э насколько я знаю по нормам, 12 минут на осмотр больного, на постановку диагноза, на назначение, на сбор анамнеза, на постановку диагноза, на на постановку на назначение лечения. А по факту бывает иногда там ну, 3 минуты, три минуты на то, чтобы а, выслушать жалобы обследовать больного, понять, что с ним происходит, то есть установить диагноз, назначить лечение. Например, у нас в больнице иногда бывает до нескольких десятков больных за, за день на одного врача. А если это еще хирургия, а там большинство хирургов, да, то еще плюс операции, еще плюс осмотры тех больных, которые находятся на лечении в стационаре. То есть просто физические нагрузки. Раз. Два. Периодически бывают ситуации, когда, например, доктор не справляется. С этим могут быть связаны там, ошибки, например, могут быть просто физические точно так же обстоятельства, когда ну, не может доктор ничего сделать. Несмотря на это, а есть надежда больного, есть надежда родственников, есть руководство, которое говорит, что так, что там у тебя такое, там, э, если там будут, например, жалобы потом больного, что плохо полечили, и, не дай бог, там больной, например, умер. Так, это же разбирательство. Ну, и это все давит на врача. Плюс давайте учитывать то, что врачей никто не учит элементарно разговаривать. Размовлять ты как? Разм... Сестры приголубили, сказать, у ты мой хороший? Если очень утрировать, то да. Никто из клиентов, из пациентов, тем более не требует, чтобы их кто-то там приголубил и сказал, у тебя мой хороший. Но, например, очень часто то о чем я потом разговариваю с больными, или когда меня приглашают доктора, чтобы объяснить больному, что происходит или родственникам, так, то они, например, не могут в доступной форме объяснить, что происходит, почему это произошло, что мы будем делать, какое лечение мы назначаем, чего ожидать, на что обращать внимание. Они это они говорят, но то, что кажется им понятным, почему они, они об этом говорят там, на протяжении иногда там, нескольких десятилетий. Так? То есть они уже не замечают, что они разговаривают, ну, суть на, на медицинском, на специфическом языке. Больной не понимает. Затем возникает что? Приходят и говорят, мне не лучше. А вы это выполняли? Нет. Почему? Так а, а я не знал, что это. Так я тебе объяснял. Ну и, соответственно, все вот эти сложности. Плюс э, доктора такие же люди, как и все мы, повторяю, так. Есть семья. Есть какие-то там свои взаимоотношения. Есть рабочие взаимоотношения. Сложностей достаточно. Точно так же, как и у каждого из нас. Перспективи платної медицини. Mm -hmm. Ти сам вважаєш, нам це потрібно, щоб винятково була платна медицина, щоб не було у цих постійних скарг, що от, медицина безкоштовна, а там оці дряні благодійні внески. Які всіх начебто дратують, хоча всі все розуміють. Я хочу сказати, що на це і ні. Якщо ми думаємо, що ми зробимо платну медицину і все буде добре, ну то це не так. Если я был там, скажем, плохим доктором, так, то даже если мне будут платить деньги, ну, я не стану хорошим доктором. Тут, тут нужно, с одной стороны, нужно переходить к тому, чтобы каждый из участников взаимодействия чувствовал себя комфортно, насколько это возможно в данной ситуации. Нужно менять саму систему, нужно повышать квалификацию. Я думаю, что это будет еще очень-очень низко. И просто переход на, на открытую оплату ну, ничего не изменит. Это все равно, что мы будем говорить, что вот у нас везде в бизнесе, например, везде хорошо относятся к клиенту. Но тогда бы не было наших жалоб на то, что в булочной, да, кто-то там, скажем, э, по хамски ответил, кто-то косо посмотрел и так далее. Нет, все будет то же самое. Зараз богаты размов, то чисто про те, что повернуться э, хлопцы из войны, а то... І, зрештою, всім одразу знадобиться психологу. Ти що сам з цього право думаєш? Тому що ну, картину, яку малюють, вона навіть трохи лякає. Тому що зі ЗМІ це постійно л'ється, що от все, потрібні будуть психологи. Все буде, скажімо так, погано. Бо там будуть стріляти, вони повернуться сюди зі зброєю, жах, жах і ще раз жах. Ми, ми наш маятник прийшов перемоги до зради. это то же самое, та же массовая истерия, которая раздувается, и я думаю, что она выгодна всем сторонам. Э -э она выгодна психологам, ну, так называемым психологам. Я очень часто не люблю коллег, хотя это не коллегиально. Почему? Потому что очень часто, в первую очередь, нам самим не достает квалификации. Э -э сам диплом не говорит о том, что, ну, по факту он говорит, что человек специалист, так, но, но это так не, не есть. Поэтому самим психологам выгодно, так, с одной стороны, независимо от того, это делается осознанно или неосознанно, так, чтобы была работа. Это -то простый пиар, чтобы да. ты э, российскую да. востребовал. Да, да, да. С другой стороны, ну, выгодно, например, властям например. Я, я, не уверен, что это нужно какому-то конкретному чиновнику, так, но точно так же, да, ребятки, э, держитесь за нас, почему? Потому что если придут ребята из АТО, ну, они там все покалечены, они все убийцы, они все психованы, так, если они придут к власти, вот тогда вам будет, тогда вы посмотрите. Так, плюс идет масса-масса грантов сюда. Соответственно, чтобы их осваивать, что ну, нужна ситуация. Одно дело, когда я просто ворую деньги, да? другое дело, когда я говорю, что я их пускаю на благое дело. Я создаю отделение для атошников, я создаю реабилитационный центр для атошников. Звучит красиво, а если еще и народ вокруг понимает, что если не создать это отделение, то скоро начнутся массовые убийства, расстрелы, там и прочее, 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 так? То, то да, конечно, давайте. И мы еще денег дадим. Конечно, это надо делать. Я считаю, что это просто часть той же пропаганды. Александр, а леж, а, есть люди, которые на так, знаешь, бравурно говорят, вот сейчас хлопцы повернутся, и вам, а, мне как мудакам в Верховный Ради не поздоровится. Точно, точно так же. Точно так же это все, скажем так, сторона одной и той же медали. Точно так же. Но мне нужна сильная рука, и так мы вернемся к Сталину. И а так мы вернемся там к тому, что нам нужна сильная рука, которая наконец-то найдет здесь порядок. Только вот относительно недавно читал, да, что если, если вы за ту религию, которая предлагает кого-то убивать, да, начните с себя. Так, я, я не сторонник таких вещей. Несмотря на то, что мне очень многое не нравится у нас в стране, я все-таки сторонник того, что нужно разговаривать, нужно менять. Нужно воспитывать в первую очередь себя. То демократия это для Украины? Я думаю, что да. Это не лучший строй, лучшего, к сожалению, нет, так есть очень много минусов, ну, да, конечно. Другое дело, что нам нужно себя воспитывать, нам нужно привыкать к тому, что я сам кузнец собственного счастья, и в первую очередь, если я должен делать что-то, чтобы мне было хорошо. То есть вплоть до того, что ну, от меня зависит там, порядок квартиры, от меня зависит, например, если ко мне приходит клиент, я не могу помочь, но, ну, например, честно ему сказать, что не, вот здесь, вот здесь, вот здесь, но ну, я, к сожалению, некомпетентен. компетентен. Знаю куда, советую куда, не знаю, могу объяснить, какой должен быть специалист, но ну, скажу, что я его не знаю, в первую очередь. А Топ... не хвататься за все, лишь бы платили деньги. Тобто не, не бояться куда? говорить правду и быть честным. М Ну, В першу чергу, з самим собою. Серед моїх друзів зараз багато людей, які марять тим, що треба отримувати зброю. Люди стануть почувати себе більш безпечними. Чи навпаки, Нет. буде багато новин про те, що там підстрелили, там ще щось. Я думаю, що вконе буде більше. Через інше час все повернеться на круги свої. Все буде точно так. Чоловік ну, з оружием в, себе в ще більшій опасності. Ну а звідки ось це бажання? Воно нещодавно абсолютно з'явилося, ну відносно, як мені здається, роки два-три ця тема активно мусується. Всі хочуть пограти в войнушки. Не знаю. Я думаю, что ощущение, с одной стороны, может нагнетаться, ощущение собственной небезопасности, а с другой стороны, а кому продавати оружие. Рынок то нужен. Я думаю, что это стандартная лобби, это стандартная промывка Москва. То есть кто-то это специально поднимает на поверхню, люди ведутся и говорят... Вспоминаем экзюпери. Так и треба. Если звезды зажигаются, значит это кому-то нужно. Ну так можно понять, что всюду заговор. я бы не говорил так в параноидном ключе. Но да, я действительно так считаю, что если что-то происходит, то это ну, кто-то стоит у истоков. ці слова промайнули на початку, що люди не вміють розмовляти. Так. Перед початком інтерв'ю і всередині. Що ти маєш на увазі? Люди не вміють розмовляти. Якби ми слухали друг друга, я так собі думаю, що, ну, наприклад, було б менше воєн, може, би їх зовсім би і не було, так? Ну так. Ми б не прийшли до того, щоб ми їх виключили. так? Ну я думаю, що їх, можливо, було б чуть менше. Можливо, чуть менше було б конфліктів, можливо, чуть менше було б розводів. Возможно, чуть меньше там. Ну, дети наши чувствовали себя там несчастными. Возможно, чуть меньше там. Ну, мы все, да, говорили, что кругом одни придурки. Вот один я такой несчастный. Может, я так думаю. На самом деле, я не знаю. Я могу сказать по себе, что моя жизнь после того, как я а, осознал там эту сложность, что у меня сложность со способностью. А можешь разобраться на какие-то умони ситуации, что конкретно? Ты говоришь, что ты библа, а есть же вот эти шутки, ну, например, там сама, э, как там, придумала, сама, обидел, сама, да, сама придумала, сама обидела, сама поругалась, сама простила и все это, пока он был в ванной. Сколько угодно, любой наш там, бытовой конфликт, профессиональный конфликт, он же идет отсюда. Так, например, продавец, который стоит э, где-нибудь в магазине и говорит, э, проходите, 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 например, не замечает, что он хамит. Так, почему? Потому что кто-то не услышит там ничего такого, так? а кто-то, например, услышит, что его куда-то торопят или ему там говорят, что ему делать. То есть вместо того, чтобы спрашивать там чего изволите, да, ему говорят, давай э, проходи, не, не стой там и так далее. То есть дают прямые целу. И я вот об этом и говорю. Или там я говорю жене что-нибудь там в моем понимании, да, э, достаточно вежливая, так а жена, например, начинает злиться. Точно так же жена. Или точно так же там приходят пациенты, что-то спрашивают у доктора, так? а доктор начинает раздражаться. То есть любая реакция не та, которую я ожидал получить, да, говорит о том, что у меня есть определенные сложности. Самая простая ситуация. С бизнесменами часто разговариваешь, так, и они говорят, что все подчиненные, ну, все так, Идиоты. Ну, идиоты, да. Вот стандартная ситуация. Когда меня не понимают, что я через некоторое время говорю? Ну, придурок, дурак, не понимает, глупый. Вместо того, чтобы, например, сказать себе, что это у меня не получается, сказать так, чтобы этот конкретный человек меня понял так, как я хочу. Как ты доброго психолога от поганого? Ну, первое, специалист, начинаем с того, что мы, мы говорили. Так специалист разговаривает понятно для клиента. Раз. Специалист объясняет, например, что он не может ничего изменить. То, с чем очень часто не соглашаются мои э, студенты, да, когда говорю, что психолог не может ничем помочь. Это вызывает очень часто такое очень серьезное непонимание, протест, ну как, у нас же помогающая профессия. Я обычно говорю, что я помочь не могу, я могу поговорить могу послушать. И тубестан легше. Не факт. Вот это не факт. У меня никогда нет задачи, чтобы человеку стало легче единственное что я могу делать я могу быть адекватным собеседником я могу слушать и уточнять для себя то что непонятно но когда мой собеседник объясняет мне он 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 в первую очередь объясняет себе если вас учат жизни если вам э, с вами работают как прокурор там выясняют кто когда где с кем кто может подтвердить это, ну, это, это означает о том что низкий уровень квалификации когда с вами говорят как Ну, там з позиції зверху, да? вам дають советы, вас получають, вам говорять, що ви ділянні неправильно, вам дають оценки. Як зрозуміти, що тобі потрібно до психолога? Ну, що має стати причиною? Нічого. Бо іноді ти думаєш, що все нормально, а реально фахівець зрозуміє, що тобі треба до психолога. большой вопрос. Я, честно говоря, не любитель э, этой мысли, да, когда считать, что я что-то знаю, чего не знает другой. Я, ну, я же говорю, что я не считаю, что я кому-то могу чем-то помочь. Побеседовать я могу. В ходе беседы он может увидеть чуть больше. Надеюсь, что сегодня, в час беседы, вы так само для себя в ходе разговора увидели и почули что-то значительно больше. А за это мы благодарим Александру Филковскому, нашему сегодняшнему гостю. Александра, я дякую за всю розмову.